Принцип римского права гласит: «Mater semper certa est, pater numquam». Мать ребенка всегда известна, отец никогда. В случае Леонардо все как раз наоборот. Известен отец очень хорошо, и последуется генеалогия его, а матери вообще ничего не известно, кроме ее имени, Катерина. Ну, семья да Винчи были нотариусами еще со времен Данте. Они жили в Винчи, городке Тоскане, но работали во Флоренции. Первым свидетельством о Леонардо является запись, сделанная его дедом Антонио, где он пишет, что родился мой внук от сына Пьеро в 3 часа утра, и назвали его Леонардо. А матери ни одного слова. То есть как будто от одного отца родился он, получается. Кто же была мать гения? Для понимания ранних этапов биографии Леонардо чрезвычайно важна запись в налоговом документе, налоговой декларации, которую сделал, опять же, дед художника Антонио. Он пишет: Леонардо 5 лет, сын упомянутого сэра Пьеро, родившийся незаконнорожденным от него и от Катерины, жены Акатабриги ди Пьеро дель Вака из Винчи. Но сэр означает нотариус, вот, в том употреблении в Италии. Сэр Пьеро означает нотариус Пьеро. Из этой записи мы узнаем несколько важнейших деталей. Во-первых, то, что Леонардо был незаконнорожденным ребенком, Пьеро. Кроме того, второе, о том, что его мать Катерина была, по крайней мере, ко 2-му году его жизни, была замужем за вот человеком по прозвищу Акатабрига. Акатабрига означает скандалист. Хочу также внимание ваше обратить на то, что вот когда в итальянских документах, официальных или неофициальных, ком-то пишется, всегда сообщается его, вот просто по определению, его имя, его патроним или патроним, вот, его фамилия и место, откуда он происходит. Вот здесь написано, видите, он пишет: жена Акатабриги ди Пьеро дель Вака из Винчи. То есть жена Акатабриги имя, ди Пьеро дель Вака фамилия. Значит, Пьеро это его отец этого Акатабриги, дель Вака это фамилия, и из Винчи, да Винчи. То есть полная информация о его происхождении. А Катерине только одно слово, имя, Катерина, и все. Ни патронима, ни фамилии, ни указания на ее происхождение. Вот в тот же, видимо, в тот же год рождения Леонардо его отец взял в жены молодую девушку, 16-летнюю Альберу ди Джованни Амадоре, дочь флорентийского нотариуса. Однако не осталась одинокой Катерина. Стараниями семьи да Винчи она была выдана замуж за вот этого Акатабригу, простого человека, который делал кирпичи. И у него была ферма в местечке Кампо-Цеппи, вот в 1,5 километра от Винчи. Сюда и переехала Катерина к мужу с годовалым ребенком. Сан-Панталеоне, где жил, значит, Леонардо, вот своей маленький Леонардо с матерью Катериной, с отчимом Акатабригой, вот, после рождения, в течение нескольких первых лет жизни. Вот. Село так и называется, то есть было в Сан-Панталеоне, называется Сан-Панталео, сейчас называется, Коммуна Винчи. Вероятно, это был брак по расчету, потому что вот, обеим сторонам он выгонен. Во-первых, семья да Винчи, в общем-то, повняла социальный статус матери своего члена семьи, поскольку до этого непонятно, что это было. А с другой стороны, Катерина вошла, хотя и в небогатую, все же обеспеченную семью и получила фамилию, как видимо, впервые. Где случился роман Пьеро с Катериной, неизвестно. Но поскольку он, неясно, что вряд ли она была из Винчи, поскольку никаких документов не обнаружено, скорее всего, он случился в Флоренции, где Пьеро работал нотариусом и проводил большую часть своего времени. Когда Катерина забеременела в результате их дружбы, Пьеро не бросил ее, а привез в тихое местечко Анкьяно в пару километров от Винчи, где, скорее всего, и он был рожден. Ничего в архивах Винчи, ничего не находит, что указывает на эту девушку, на ее присутствие, на ее семью, на ее происхождение, вообще ничто совершенно. Следует полагать, что женщина, не имеющая ни имени, вернее, не имеющая ни фамилии, ни патронима, ни места жительства официального, который является частью ее биографической его справки, она относилась к низшему социальному слою итальянского общества и была домашней рабыней. Явление весьма характерно для Италии 14-15 веков. Само ее имя, Катерина, было обычное имя, даваемое рабыням после их католического крещения.
На то, что Катерина была рабыней, может также указать, в частности, тот факт, что Пьеро не женился на ней, поскольку социальная пропасть между рабыней и свободным человеком была почти непреодолимая. Тот факт, что в первой записи, в домашней книге, дед Антонио не упомянул при упоминании о рождении ребенка ее имя, а уже в налоговой декларации через 5 лет упомянул ее имя, может говорить о том, что в то время, в первом случае, она была еще рабыней. Рабы, легально, юридически рабы были вещью. Они были вещью, они не были людьми. То есть они воспринимались как вещь, как шкаф там, или как дом, или как животное. Поэтому на них нельзя было ссылаться, как на мать своего ребенка. Поэтому он ничего о ней не говорит. Но потом, когда они выдали ее замуж через год, и она уже получила официальное, значит, имя своего мужа, видимо, ее выкупили, дали вольную, тогда уже он сослался на нее в налоговой декларации, что она Катерина, жена такого-то. То опять же, ничего, кроме Катерины, жена такого-то. Известный историк Ирис Ориго, цитирую: «Флорентийское общество в течение последних столетий Средневековья зависело от услуг несвободных людей. Ниже кооперативных ассоциаций гильдии, даже ниже угнетенные голодные черни, тосканские города имели еще один класс, состоящий из мужчин и женщин без человеческих или юридических прав, без собственных семей, без каких-либо признанных связей между ними, даже без имени, кроме того, что им дал их хозяин. Это класс рабов». Предположение о том, что мать Леонардо могла быть чужеземкой рабыней, в последнее время нередко высказывается в литературе. Так, в 2002 году Алессандро Виццози, директор музея Леонардо в Винчи, предположил, что Катерина была не крестьянка из Винчи, как считалось, а турецко-османская рабыня, привезенная в Тоскану из Константинополя. По его мнению, есть основания полагать, что это была женщина восточного происхождения. И ее имя было самым обычным именем, даваемым рабам. В 2006 году итальянский антрополог Луиджи Капассо из университета Габриэле Данунцио в Кетти в Центральной Италии, изучивший отпечатки указательного пальца левой руки, оставленные Леонардо на документах и на картинах, пришел к выводу, что отличительные черты узора его пальцев, то есть дерматоглифика его пальцев, могут указывать на происхождение матери Леонардо, поскольку сходную структуру отпечатки пальцев имеют около 60% населения Ближнего Востока. То есть, скорее всего, она была из Ближнего Востока. Дети, рожденные вне брака, не могли наследовать имущество отца. Их реальные права и статус по сравнению с другими членами семьи были ограниченными. Тот факт, что, несмотря на вмешательство очень высоких официальных лиц, даже короля Франции, Леонардо не мог получить наследство своего отца, часть наследства своего отца, то есть долю свою, незавещанный ему дяде Франческо участок Винчи, также может указывать на то, что Леонардо, хотя и был рожден свободным человеком, крещен, тем не менее, как сын рабыни, обладал минимальными юридическими правами и не мог наследовать. Итальянский исследователь Франческо Чанки опубликовал книгу «Была ли мать Леонардо рабыней» в 2008 году, где выдвигает гипотезу о том, что мать Леонардо могла быть восточного происхождения, то есть с Востока, и принадлежала другу отца Леонардо, Пьеро, сэр Ванни де Никола де Серван. Действительно, нашелся документ, где нотариальный акт, которым этот человек, он передавал, по завещанию, то есть после своей смерти передавал, значит, часть своего имущества недвижимого, дома Пьеро. И рабыни были частью имущества, это не были люди. То есть они могли перейти очень просто вместе с имуществом и в новому владельцу. И по мнению Чанки, об этом говорит то, что через год после смерти этого человека, когда он получил это имущество, появляется Катерина в Винчи и рождает ребенка. Предположение о том, что возлюбленная отца художника Пьеро была домашняя рабыня, хотя не решает всех вопросов, связанных с происхождением матери Леонардо, но все же оставляет многое на свои места. Почему ее имя было Катерина? Это было самое обычное имя, даваемое при крещении чужеземным рабыням нехристианкам, либо язычницам, либо мусульманкам. Почему у нее не было имени, фамилии или патронима? Таковых рабов не было. Почему не указано ее происхождение из какой-либо местности в Италии? Она была родом не из Италии. Почему у нее не было явных родственных связей ни с кем? У чужеземцев они не могли быть. И не в последнюю очередь, почему Пьеро не мог жениться на Катерине, даже если бы он этого захотел? Классовая пропасть между господами и рабами была почти непреодолимой. В целом вырисовывается следующая версия обстоятельств рождения Леонардо да Винчи. Его отец Пьеро так или иначе познакомился с Катериной во Флоренции, где она была рабыней в одном из домов, возможно, у одного из коллег Пьеро, у нотариуса.
Между ними началась любовная связь, и когда она забеременела, в 1451 году или 2 году, во избежание скандала, он поселил ее в сельском домике неподалеку от своего родного городка Винчи, где она родила ребенка. Поскольку это был мальчик, он решил его усыновить. После церемонии крещения, тем самым легитимации ребенка в качестве своего сына, он вернул его Катерине. Спустя год стараниями семьи да Винчи Катерина была выдана замуж за простолюдина по имени Антонио Бути, который забрал ее и младенца в Кампо-Цеппи, на свою ферму, где они прожили несколько лет. Когда он достиг 5-летнего возраста, отец Пьеро забрал его в семью, поскольку его жена не могла родить детей, она была бездетная. И спустя какое-то время, 14 лет, он был отправлен во Флоренцию учеником в мастерскую Андреа дель Вероккио. Так, по велению судьбы, выбор профессии художника, как ни парадоксально, стал для Леонардо вынужденной альтернативой блестящей карьеры нотариуса. Но как ни парадоксально, опять же, именно благодаря довольно неблагоприятным условиям своего рождения, которые сделали невозможным для него получение классического университетского образования, стать нотариусом и членом гильдии нотариусов, о чем он всегда сожалел. Именно на поприще художника Леонардо мог реализовать свой высокий гений. Даже если станет достоверно известно, что мать Леонардо была домашней рабыней во Флоренции, остается открытым вопрос о ее происхождении. Откуда родом могла быть рабыня Катерина? Немного истории. После страшной эпидемии чумы, которая свирепствовала в Средневековье в Западной Европе и опустошила многие страны, включая Италию, но половина страны вымерла от чумы, почти половина страны. Власти городов Италии, в том числе Флоренции, разрешили импорт домашних рабов. Ключевую роль в торговле людским товаром играли генуэзские и частично венецианские купцы. Генуя приобрела почти полную монополию над экспортом рабов из портов Черного моря, из Крыма и из Кавказа. И стала наиболее важным поставщиком татарских, черкесских, абхазских рабов в мамлюкскую армию Египта и Сирии, а также Западную Европу, в основном в Италию и в меньшей степени Испанию. И настолько было сильное влияние их на Черном море, что его назвали Генуэзским озером, Лаго ди Дженовезе. В конце 13-го, последней четверти 15 веков крупным мировым работорговским центром и важнейшим рынком рабов, снабжавшим рабами Константинополь, Египет, Сирию, Италию, становится Каффа, нынешняя Феодосия в Крыму. В тот же период формируется работорговский центр на Черноморском побережье Кавказа, наиболее крупным из которых был этот город, Севастополь, как его называли итальянцы, древняя диаскурия греков, римское время Севастополис, ныне Сухум, по-абхазски Аква. В последней четверти 14-го, первой половине 15 века именно Черкесия и Абхазия стали основными источниками поставок рабов на рынок в Кафу, то есть Феодосию. Доминико Джоффреи, французский исследователь, отмечал, цитируя: «Мы знаем, что с 13 века, после того, как генуэзцы осели на побережье Абхазии, они поддерживали ежедневные контакты с местным населением, которое занимало центральную часть побережья Кавказа». Современный историк Матео Пульезе также подчеркивает, что данные, извлеченные из архивных источников, говорят о важных исторических связях между Генуей и Абхазией. Действительно, связи Генуи с Абхазией в 13-15 веках стали весьма тесными. В 1280 году относится функционирование в Севастополе генуэзской нотариальной конторы Гверардуса Касануса. 1 апреля 1318 года, то есть начало XIV века, римский папа Иоанн XXII издал буллу «Redemptor Noster», в которой, в частности, утвердил Севастопольскую архиепархию в Абхазии. В 1330 году в Севастополе уже существовала крупная католическая община с епископом и церковью. В 1354 году был утвержден консулат с консулом, посылаемым из Кафы. В 15 веке Севастополь становится важнейшим торговым портом на всем Восточном Причерноморье. Это был важный центр генуэзской торговли на Кавказе, откуда купцы извлекали большие доходы, а Генуя значительные пошлины. Об интенсивности генуэзско-абхазских связей говорит большое количество торговых пунктов, факторий генуэзцев в Абхазии. Так, на территории этой небольшой страны, помимо столицы города Севастополя, генуэзские фактории и торговые пункты были также в Косто, ныне Хоста, Каво-де-Джиро, близ Адлера, Лаязо, ныне Адлер, Абхазия или Волгазия, это ныне село Цандрепш, Какари, Гагра, Санта-София в районе села Лахадзе, Пецонда в Пицунде, Каво-де-Букса, ныне село Бамбора в Угдауде, Никоффа, ныне Новый Афон, Сан-Томазо, село Тамщ, Олагуана у мыса Кадор, Каво-Цицибар, или Чикабо, или Чикабар, у села Дранда, по-абхазски Цкаба или Цкабын, Сан-Анджело, в низовьях реки Ингур. Главной стадией коммерции генуэзцев в Абхазии и Черкесии, увы, были рабы.
то есть наши предки. В первой половине 15 века средняя цена мужчин, вывозимых из Абхазии, составляла 75 лир, средний возраст 17 лет. Женщин, соответственно, 117 лир, то есть они больше ценились, средний возраст 21 год. Во второй половине 15 века средний возраст рабынь абхазок был уже 26 лет, а цена на них повысилась до 180 лир. Важно отметить, что между 1425 и 1450 годами, то есть ко времени рождения Леонардо, наибольший процент рабов в Италии стали составлять русские рабы, абхазы и черкесы. Вот три категории. Снижение поступления татарских рабов, которых раньше было больше, объясняется междуусобными конфликтами, эпидемией и так далее, что вынуждало итальянцев компенсировать недостачу значительным увеличением экспорта именно черкесских и абхазских рабов в Италию и русских рабов. Если принять правдоподобную версию о том, что мать Леонардо Катерина была домашняя рабыня и, следовательно, чужеземка, возникает вопрос о ее этническом происхождении. С точки зрения вот этого, видимо, следует исключить в качестве ее родины Африку, Китай или Монголию, поскольку у нее не было явных африканских, по описанию современников, или монголоидных черт. Также сомнительно ее татарское происхождение, поскольку в 13, 14, 15 веках татары все еще были достаточно монголоидные, что видно из описания их внешности, называлась она «ульнвизу тартареско», то есть и описывали внешний облик, достаточно монголоидный. И лишь позже они смешались с финно-уграми, славянами, и особенно в Крыму, где они стали просто европеоидами. Тот факт, что Леонардо физически, судя по описанию его внешности, не отличался от остальных итальянцев своего времени, может говорить о том, что его мать была, скорее всего, женщина южноевропейского, средиземноморского или черноморского происхождения. К середине 15 века основную часть восточных рабов на невольничьем рынке в Генуе, которые затем продавались по всей Италии, в частности Флоренцию, были абхазы и черкесы. Большинством своим это были женщины. Так, согласно историку Джоффре, между 1400 и 1499 годами в Генуе было заключено 165 нотариальных контрактов, связанных с жившими в городе рабами абхазского происхождения, из которых 141 казался женщин. Они носили либо этническое имя Абугазия, то есть абхазское, либо латинские имена. Важно подчеркнуть, что по данным Пульезе в период между 1425 годом и 1450 годом, а Леонардо родился в 1452 году, то есть прямо к этому времени, то есть с момента рождения Леонардо, абхазы составляли вторую по численности после русских этническую группу рабов в Генуе. Это в основном были женщины. Третье место делили черкесы и татары. Обилие черкесско-абхазских рабов в эпоху Возрождения в Италии объясняется тем, что для мореплавателей итальянцев географически и логистически были более доступны именно рабы Черноморского побережья, ввиду близких к портам невольничьих рынков. Рынки были прямо около портов находились, и было легко их погружать на корабли. Кроме того, в общем-то, католическая церковь запрещала продажу христиан в рабство. Хотя это было часто номинальным запретом, все-таки старались следовать, но абхазы и черкесы, в отличие от, скажем, грузин, мигрел, армян и других, они считались все-таки либо язычниками, либо уж непонятно кем. Они следовали на самом деле своей традиционной религии в то время. И христианство затронуло лишь небольшую часть, и вообще было в упадке в Абхазии в это время, 13-14 века, поэтому я думаю, что их легко можно было выдать за язычников. И всего вышесказанного может следовать вывод о весьма высокой степени вероятности того, что если мать Леонардо Катерина была рабыней, на что указывают многие данные, свидетельства, она могла быть скорее уроженкой Абхазии или Черкесии, чем при Черноморской Черкесии, именно вот Черноморского побережья Кавказа, чем в других районах Средиземноморья. Заслужит внимание архивная запись от 1 августа того же 1449 года о продаже рабыни Катерины прилетом невинных, где в качестве одного из привлеченных к сделке консультантов фигурирует уже известный, знакомый нам нотариус Уберто Мартини. Имя покупателя не указано. Так или иначе, вполне возможно, что сэр Пьеро установил любовную связь либо с рабыней Катерины, неизвестного этнического происхождения его друга в Ванне, либо с абхазской рабыней Катерины из Прилета невинных, которая служила в доме его коллеги нотариуса Уберто Мартини, либо с какой-либо иной рабыней Катерины. Поскольку большинство домашних рабынь в Италии в тот период были из Абхазии и Черкесии, есть весьма высокая степень вероятности того, что возлюбленная Пьеро была рабыня Катерина, которая родила ему сына Леонардо, была абхазского либо черкесского происхождения. Это основной тезис моей книги. У Фрейда есть интересное эссе, психоаналитическая интерпретация детского сна Леонардо. И вот там он высказал мнение о том, что общение с матерью Катериной в первые годы жизни художника должно было явиться решающим влиянием на формирование его внутреннего мира. Вполне вероятно, что и после того, как сэр Пьеро
забрал 5-летнего Леонардо в Винчи, то продолжал общаться с матерью, подолгу останавливаться в ее доме, до тех пор, пока его не забрали в Флоренцию в 14-летнем возрасте. Кроме того, Леонардо мог поддерживать контакт с Катериной также во взрослом возрасте, во время посещения Винчи. Заключительным аккордом взаимоотношений между, судя по всему, неграмотной бывшей рабыней-чужеземкой и ее знаменитым сыном стал визит пожилой и, по-видимому, тяжело больной Катерины к своему первенцу в Милан. Окруженная его сыновьей любовью и заботой, она провела с Леонардо последний год своей жизни. С июля 1493 года по июнь 1494 год была похоронена им со всеми причитающимися почестями и торжественностью. Исследователи отмечали постоянное обращение Леонардо к обстоятельствам своего рождения и происхождения, также к образу улыбающейся женщины, изображенной в виде Мадонны или Святой Анны, сквозь облик которых, возможно, проступали черты его собственной матери. Именно этот женский образ, который Фрейд приписывал ассоциации в детской памяти художника с матерью Катериной, раскрывается и в завораживающем портрете, известном нам как Джоконда или Мона Лиза. Имя пришло мне из Лувра. Я получил, значит, его вместе с счетом, вот, где написано «Республика Абхазия», господин Чирикба, Воронова, 11, рисует, значит, имидж Леонардо да Винчи, музей Лувр. Я думаю, это первый раз в истории, значит, когда Лувр посылает, значит, какие-то послания в Абхазию. Но, кстати, точно такой же текст был прислан мне из галереи Уффици, из Флоренции, Республика Абхазия, Вячеслав Чирикба, счетом 90 евро и так далее. Кстати, обращаясь на себя внимание деталей картины, следует указать необычное для той эпохи отсутствие на женщине каких-либо украшений. Даже нет обручального кольца. А это должна была быть жена преуспевающего, значит, купца Франческо де Джоконда, то есть это такой показной портрет, да, для семьи, для показа, никаких украшений вообще, даже кольца нет обручального, что очень странно для подобного типа портретов. Также отсутствуют какие-то атрибуты социального или экономического статуса. Не видно вообще, какой ее статус был, она была богатая или какая, непонятно ничего совершенно, исходя из этого совершенно непонятного деяния. Нет на картине никаких-либо явных аллегорических указаний, если не считать таковыми сложные руки, на те или иные морально-этические либо религиозные добродетели изображенной женщины, что было бы естественно для подобной картины, подобного портрета. Контрастирует с модой того времени распущенные волосы модели. Вот сейчас нам кажется, что ничего особенного, но такого просто не бывало. Женщины не ходили распущенными волосами, они все завязывали, здесь была прическа, которой занимались не часами. Вот. Нельзя было быть, ну, признак распущенных волос, это могла быть либо женщина в трауре, в Италии того времени, либо женщина пониженной социальной, значит, ответственности, да? Ну, понятно, да, кто? Либо святая. Кроме того, необычно для флорентинки накинута на голову темная вуаль. Сейчас нам кажется ничего особенного. В то же время вот в Италии это известно хорошо, что вуаль стали надевать женщины. Через 100 лет после вот этого 15 века пришла мода из Испании. До этого они вуаль не надевали на голову, а у нее на голове вуаль. В целом, по мнению вот такая исследовательница американская Вудс Марцен, по стандартам эпохи Возрождения она производит впечатление довольно бедной женщины, что вовсе не вяжется с обликом жены богатого преуспевающего купца. Как тут не вспомнить слова Леонардо о живущих в горах крестьянских девушках, одетых в свои бедные тряпки, лишенных каких-либо украшений, и все же превосходящих по красоте женщин, покрытых украшениями. Авторы считают, ряд работ, что это он пишет о своей матери Катерине. Но здесь женщина без украшений тоже, и такая же прекрасная. Кстати, вот еще интересно то, что после вот завершения работы Леонардо посетил тоже великий художник Рафаэль Санти. И он по приходу домой нарисовал, набросок сделал, значит, этой картины, да, которая не вяжется совершенно с этой картиной. То есть там другой ракурс, и вообще другая женщина изображена. То есть очень странно. Остается необъяснимым тот факт, что портрет никогда не был доставлен к заказчику и остался у художника. Авторы Кембе Паланти объясняют это тем, что портрет не был закончен. Однако он остался у художника и тогда, когда работа была закончена. Следует добавить, что предполагаемый заказчик портрета Франческо дель Джокондо пережил художника на 19 лет, а сама значит, Лиза Герардини, да, его жена, умерла в 1542 году, тоже надолго пережив и своего мужа, и, естественно, и художника. Кстати, по поводу незаконченности, было такое
ученый, искусствовед 18 века писал, тогда этот портрет находился в Королевском дворце Фонтенбло, о том, что эта картина является наиболее законченной работой Леонардо, и зачем она не обладает даром речи. Леонардо вложил слишком много личного в эту картину, как завораживающий облик женщины с загадочной полуулыбкой и спокойным, в то же время пронизающим зрителя взглядом, так и разворачивающийся на заднем плане фантастическим пейзажем, фантастические горы, о чем я пишу в книге более подробно, создав исключительный по мастерству исполнения и эмоциональной силы шедевр, несоизмеримый по масштабам задачи с написанием портрета жены довольно незначительного заказчика. Его работы домогались принцы, принцессы, короли, он отказывался. А здесь вот такой сильный портрет просто жены какого-то купца. Горный ландшафт на заднем плане портрета Джоконды совпадает по стилистике и иконографии с пейзажами религиозных картин, например, Лансдаунская Мадонна с веретеном. Он сам пишет, у него есть такое высказывание, у него целый набор таких высказываний, профессия, professions, предсказания, как бы. Он пишет о христианах. Они поклоняются, они славят от сына, ставя храмы во имя его матери. То есть вот такая идея неразрывной связи сына с матерью. И очень много я нахожу, это автобиографично. Свидетельством исключительной эмоциональной значимости для художника женского образа, изображенного на этой картине, является тот факт, что Леонардо не расставался с ним до конца жизни. Это было бы совершенно непонятно, если бы речь шла о портрете жены малозначительного для него заказчика. Отмечается определенное портретное сходство искусствоведами между Джокондой и Святой Анной на картине Леонардо «Святая Анна с Мадонной Младенцем Христом». Это бабушка Христа, Святая Анна. И у Фрейда есть такой вот, его анализ о том, что здесь он изобразил, в принципе, свою семью. То есть свою мать Катерину, которая была старше вот этой другой женщины, и который смотрит, они оба любуются ребенком, но первая постарше смотрит с завистью, поскольку она уступила и мужа уступила, и ребенка уступила другой женщине. Ну, это, конечно, интерпретация, все-таки очень много у Леонардо автобиографично. Я показываю в своей книге другие вещи, которые указывают то, что он рисовал эти вещи с натуры, из того, что он видел вокруг себя. Действительно, если полагать о том, что фигура матери занимала важное место в сознании художника, это не могло не отразиться на его творчестве. Именно этот фактор необходимо учитывать в числе других прочих при поисках ответа на вопрос о том, кто послужил моделью или прообразом для изображенной на знаменитом луврском портрете женщин. Перечисленные выше специфические черты, присущие этому портрету, не позволяют однозначно читать его изображению Лизы Герардини, как это считается сейчас. То есть жены Франческо дель Джокондо. Не исключено, что прототипом изображенной на картине женщины могла быть мать художника Катерина. Или, по крайней мере, образ был навеян образом Катерины. Это второй по важности для меня тезис моего исследования. Ну а теперь перенесемся в область точных наук. Было очень много предположений, а сейчас точные науки. Сейчас очень бурно развивается такая наука, как палеогенетика и этногенетика. То есть любого из нас можно сделать, в каждом из нас существует два типа хромосом. Да? Y-хромосомы, они передаются по мужской линии, и митохондриальным ДНК, которые передаются по женской линии. То есть мужчины наследуют от своих отцов хромосомы, а женщины от матерей, а мужчины наследуют от отцов, но не передают своим детям. Остается у них это. Так что, в общем-то, по изучению ДНК и гаплогрупп, и мутации, которые там находятся, можно очень точно определить географическое происхождение того или иного человека. Его связи, этнические связи, его родственные связи, просто родственные по крови, родственные связи. Вот любого из вас может взять и выяснить, что у вас родственники в Шотландии есть. Действительно, прямые родственники. Это точная наука. К чему это я говорю? О том, что большой интерес представляли бы результаты исследований ДНК художника Леонардо да Винчи. Как известно, предполагаемая могила Леонардо располагается в часовне Сен-Убер в замке Амбуаз во Франции. Этот замок подарил Леонардо последние годы его жизни король Франции, и он там 3 года прожил и умер, скончался, был там захоронен. Проблема в том, что во время французской революции громили дворцы, как положено, и могилу тоже, склеп разгромили, разбросали кости. Но садовник подошел, видел огромный череп такой, видимо, этот череп, подумал он, Леонардо да Винчи, да,
крупный мужчина был, собрал кости, положил их обратно. И там они были замурованы, часто склеп закрыт, это частное владение, но создана американо-итальянская группа, состоящая из генетиков, из историков и из искусствоведов, которая будет искать любые следы ДНК Леонардо на волосах, оставленных им на картинах, на отпечатке пальцев, на слюне и так далее. И в частности, естественно, они уже получили разрешение от владельцев этого замка, да, о том, чтобы можно открыть этот склеп и исследовать останки там находящиеся. И очень легко понять, поскольку у отца Леонардо было 12 детей, помимо, то есть 10 мальчиков было, 10 девочек было, два парня еще было. Вот, и Леонардо был, значит, незаконнорожденный, то есть 13 детей. И очень много потомков сохранилось, они просто известны, их нашли. Вот. И очень легко понять, если сравнить их ДНК с ДНК останков, которые находятся в склепе, понятно, что это родственники, близкие родственники. То есть можно будет понять, что это Леонардо да Винчи. Но не меньший интерес представлялось бы поиск в флорентийских провинциальных архивах информации о потомках сводных сестер Леонардо по линии его матери. Потому что нам нужна материнская ДНК, митохондриальная ДНК, чтобы узнать генотип Катерины. Как известно, я вам говорил о том, что у нее было 5 детей. Значит, был мальчик Франческо, который погиб в 30-летнем возрасте. И мы не знаем, была ли у него семья или дети. Но ее четырех дочерей, 3 были замужем, и были дети у них. И сейчас выясняется их генеалогия. Возможно, будут найдены их нынешние потомки. Анализ генетического материала Леонардо, а также других потомков Катерины, будет иметь важное значение для исследования содержащейся в нем митохондриальной ДНК, которая наследуется по материнской линии, что может пролить свет на генотип матери Леонардо и, в частности, на возможное присутствие в его составе признаков, указывающих на ее иноземное происхождение. Если подтвердилось бы происхождение Леонардо да Винчи от абхазской или черкесской матери, он был бы самым знаменитым отпрыском женщины, происходящей с Абхазо-Черкесского побережья Черного моря. Однако в истории были другие личности с такими же корнями, получившими широкую известность. Так, практически ровесником Леонардо был еще один флорентинец, гуманист эпохи Возрождения Франческо де Мелито, сын купца Никола де Пьеро и черкесской рабыни Катерины. Несколько старше Леонардо был известный флорентийский церковный деятель Карло де Козимо де Медичи, незаконнорожденный сын могущественного правителя Флоренции Козимо де Медичи, голубоглазый, и молодой черкесской рабыни Магдалены, купленной Козимо в Венеции в 1427 году. Представленные в данном эссе гипотезы и предположения основываются на косвенных данных, которые могут иметь и иную интерпретацию. И все же можно утверждать, что основной постулат работы о весьма высокой вероятности абхазского либо черкесского происхождения матери Леонардо да Винчи, Катерины, в том случае, если она будет доказывать, что она была рабыней, может иметь под собой вполне реальные основания. Моей целью было акцентировать то, что данное направление исследования заслужит самого серьезного внимания. Несомненно, происхождение матери Леонардо да Винчи является лишь одной из многих тайн. И именно эти манящая загадочность и неоднозначность служат и будут служить мотивацией для новых попыток истолкования и анализа немногих дошедших до нас фактов биографии Леонардо да Винчи, самой выдающейся и самой таинственной фигуры итальянского возрождения. Спасибо. Конечно, история полна тайн. Тем более, когда речь идет о незаконно рожденных детях, когда настоящие отцы или семья умалчивает о их происхождении, тем более, когда отнимают ребенка в 5-летнем возрасте, и она выходит замуж за другого человека, сам сын, трепетно относясь к ней, это видно по истории его жизни, притом ничего не говорит о том, откуда она была и кто она была. Но то, что рассказал профессор Черикба, убедительно звучит. Библия звучит как исторические моменты, работорговля. К большому сожалению, много выходцев из Кавказа разбросаны. Абхазский генотип, в том числе кавказский генотип, имеет хождение до сих пор во многих странах Европы, Ближнего Востока. Это все следствие работорговли. Если будут проведены генетические анализы
и вот склеп, вскроют склеп Леонарду и проведут. И потом потомки от второго мужа Катерины будут тоже исследовать их генотип. Тогда, конечно, научная база этой гипотезы будет намного сильнее. Или же отметутся все эти гипотезы, или же их подтверждение может быть очень сильным. Очень хотелось бы, чтобы она была действительно абхазского происхождения. Не потому, что национальная гордость и так далее, нет. Эти люди, опять-таки говорю, красивые девушки, парни, которые сгинули в других культурах из-за того, что работорговля была сильная здесь, и абхазы продавали абхазов, или абхазские князья, абхазские цари продавали абхазов и абхазок, и потом они продавали самых лучших, самых красивых, самых рослых и так далее, чтобы в Туне не пропали их гены, чтобы историческая справедливость и божественная справедливость, чтобы восторжествовала, чтобы она была зачинательницей и матерью гениального художника, гениального ученого, необыкновенного человека и так далее, и так далее. Конечно, очень хотелось бы, чтобы эта гипотеза была подтверждена, а нашему ученому, замечательному ученому, желаю успехов. Это очень серьезное исследование. Это не утверждение того типа, что абхазы были первыми людьми на планете или абхазский язык был первым языком. Это научное исследование. Исследование, опирающееся на научные факты. Сначала передам слова моей мамы, которая, к сожалению, не смогла присутствовать на презентации, но она прочла за самый короткий возможный срок эту книгу с огромным интересом и сказала, что какие мы счастливы, что у нас такой талантливый ученый. Конечно, судьба Леонардо да Винчи очень важна, очень интересна, но она обратила особое внимание на то, что фактически в его книге дается впервые очень подробный анализ периода генуэзского влияния и генуэзского присутствия в Абхазии, что очень важно для нашей истории, как-то оставалось часто без такого должного внимания. А от себя я хочу сказать, что в этой книге очень много тем, которые потрясающе интересны. Сама личность Леонардо, этого гения, на котором всегда была печать такой вот драматической судьбы, которая касается Вячеслава Чирикова. И, конечно, это судьба нашей Абхазии. Тоже много грустного, когда мы столько узнаем о том, насколько велика была распространенность работорговли. И для нас это всегда очень тяжелое пятно в нашей истории. Мне кажется, действительно надо заняться этим вопросом, как это происходило, какую роль это играло и здесь, и какое влияние оказало и на другие страны, которые взаимодействовали с Абхазией. Одним словом, огромное количество вопросов, интересных гипотез. Эта тема, прежде всего, интересна тем, что она пока никогда не отражалась, насколько мне известно, в отечественной историографии, да. Несмотря на то, что есть определенные труды, касающиеся абхазо-итальянских связей, да, но все равно эта тема, она мало освещена. И мне кажется, она представляет интерес в том смысле, что она показывает, дает возможность взглянуть на историю Абхазии в таком более широком международном контексте. Потому что мы не были изолированным обществом. Абхазия имела разветвленные торговые, культурные, экономические связи в бассейне Средиземного моря, Черного моря. И есть и другие примеры, о которых, кстати, сам Вячеслав Андреевич говорил. И эта тема, собственно, кавказской работорговли, она тоже нуждается в детальном изучении, да. Я надеюсь, я уверен, что я, как и все другие читатели, получим удовольствие от прочтения этого труда. И хочется верить, что эта гипотеза получит какое-то подтверждение уже с помощью других средств, это с помощью и генетических исследований. Но в любом случае, будет ли она подтверждена или нет, наука, она все-таки движется вперед за счет новых гипотез.
Некоторые получают подтверждение, некоторые не получают, но сама по себе эта работа, она является плодотворной.